думаете, премиальный ремонт это 3 миллиона? Ошибаетесь. Сейчас расскажу, сколько стоит ремонт в квартире 90 квадратных метров на 26 год. Возведение стен и штукатурные работы 730 тысяч рублей. Монтаж всех инженерных систем, электрика, водоснабжение, канализация и отопление 1,5 миллиона рублей. Малярные работы 1 миллион 900 тысяч рублей. Плиточные работы 970 тысяч рублей. Изготовление и монтаж молдингов, карнизов и гипсового декора 500 тысяч рублей. Укладка инженерной доски французской елочкой 630 тысяч рублей. Итого 6 миллионов 300 тысяч рублей только за работы, без мебели и материалов. Как вам такие цены? Хотели бы себе такой ремонт?